Добрый день, дорогие подписчики и зрители канала. Продолжаем строиться. Вскользь пробегусь. По дому дом размеры 12 на 15. Высота фундамента составила по итогу от земли сейчас. Я даже не знаю, какая там высота. Сейчас подойти. Ну, в данной точке вот. Такой большой фундамент я не хотел изначально, хотел пониже, но так в процессе с допусканием ошибок вырос такой вот фундамент. Часть этой обработки обрезал я шливкой, потому что не выдержала опалубка, это на доливке. И пришлось вот потом по итогу идти срезать. Но я еще так и бросил, пока не доделал до конца, не доработал. Ушло мне на фундамент 70 кубов бетона. Почему высокий фундамент? Вообще, как бы изначально он должен был быть... Первоначальный фундамент вот, должен был быть до сюда. То есть это грубо тут 1,5 метра. В какой-то момент захотелось мне иметь подпольное пространство, и я купил бэушные плиты. Там школу разбирали в Освее. Ну, вот ребята ехали, закинули мне эти плиты. Там плиты, пустотки 6-метровые, 6 на метр. Или как они, 5,95 на метр, ну, неважно. Краном я их уложил и столкнулся с тем, что я не знаю, как продолжить. Плиты оперлись, и тут осталось по 10 сантиметров, там, по 8 с этой стороны. То есть плиты вот так легли у меня. И я не знал, как обойти этот момент именно. То есть кто говорил кирпичами подняться, кто что. Ну, чтобы не на плиты ложить блоки, а на опору. Думал, долго думал. И по итогу просто выставил опалубку и залил бетоном все это. Потому что красный кирпич, как мне советовали, он сыпется. И я не хотел. Проармировал все это, выставил опалубку, залил. Ну, опалубка была плохо перта и чуть-чуть ее выдуло. Вот. Ну, по итогу вот так, как есть. Домина большой, но одноэтажный. Как бы изначально, будучи там с женой мы в эйфории, там, когда приобрели участок, двухэтажный дом, чуть ли не 3 этажа. Ну, по итогу время расставляет все точки над и желание иметь второй этаж угасало и угасло. А сейчас вот мне сколько? Мне 42 года, у меня колено хрустит. Какой второй этаж? Тут бы первый бы, да и вообще времени нету. То есть кажется, вроде бы сейчас настроим тут, а времени нету и денег нету. И по итогу начинаешь успокаиваться и уже рациональнее смотреть. Решили просто сделать повыше фундамент, ну не такой, как сейчас, но повыше. Для чего? Для того, чтобы избежать сырости. В доме в низком сырость большая. В связи с тем, что у меня высокие грунтовые воды. Ну, правильнее сказать, у меня не высокие грунтовые воды, у меня верховодка. То есть после дождя у меня уровень воды очень сильно поднимается. Это первый момент. Второй момент. По поводу... Не каждый знает о том, что из земли постоянно выделяется радиоактивный газ радон. Как избежать этого? Если сделать сплошную плиту, он же все равно проникает сквозь бетон. Даже сквозь бетон он проникает, надо газоизоляцию делать. Либо вентилируемое подпольное пространство. У себя я реализовал именно через вентиляционный вход и выход. Ну, в общем, у меня, я потом покажу когда-нибудь, этот момент обыгран. Радиоактивный газ радон выделяется очень сильно, в особенности зимой, потому что землю сковывает лед. И именно в домах повышается зимой концентрация этого газа в подпольном пространстве и в дом проникает, потому что под домом всегда тепло. Вот. Ну да бог с ним, с этим радоном. Какие советы? Люди говорят, что посоветуешь по стройке? А что советовать? Вкалывать надо. И весь совет. Энтузиазм постепенно угасает, конечно, с возрастом, с каждым годом. Я уже строюсь сколько? В 2018 году я выкопал траншеи, залил бетоном, выставил опалубку, заливал в 2 раза, в 2 этапа. Сначала на уровень земли вылил, потом выставил опалубку и вылил верхнюю часть. Все это армировал. Арматура у меня 14-я, вверху 3 ручья, полосы продольных, и в самом низу 3. Ну и конструктивная рамка там тоже еще добавлял. Ну, это уже, если кому надо, потом буду рассказывать, показывать, или да, фотографии покажу. На каком я сейчас этапе? А на этапе ношения блоков. Блоки тяжелые, наверное, поскольку они килограмм по 40 весят. Ради интереса надо даже будет взвесить. Сейчас блоки более-менее сухие. Когда они с завода пришли, они вообще были, очень тяжелые. Ну, на этом все пока что. Говорить тут особо нечего. Надо работать. Вдвоем, конечно, это легче делать значительно. Пока что помощников нету. Придется все самому. Ну, не впервые уже.
Стало интересно, сколько весит блок. Сейчас принесу весы, взвешу. Сначала стану на весы без блока, а потом с блоком. Не знаю, было видно или нет, солнце светит, дисплей отражает. В общем, я вешу 110 килограмм, с газоблоком становился 151. Соответственно, газоблок сейчас весит 41 килограмм, 400-ка. Кстати, по газоблоку не советую брать 400-ки, сморгоньское качество отвратительное. Кроме мотоблоков, они с Маргони ничего не умеют делать, и оснастки к мотоблоку. Под пену я уже говорил когда-то в предыдущем давно ролике, что под пену даже не мыльтесь. Только не со Сморгонь. Сморгонь только на цементный клей, без вариантов. Геометрия страшная у них. Они, как в прошлом году на Европу, когда вот в 2021 году очень сильно лес подорожал, и у них все валом поперло на Европу. Очень сильно ухудшилось качество, появилась гребенка на газоблоке, геометрия. Вот я серьезно, вот в нитку натягиваешь, в ряд ложишь. Два блока лягут в линию, а третий по плоскости примыкания придавишь, а по нитке он на 5-6 миллиметров в сторону уходит. Выпрямляешь по нитке, тогда щель между блоками. Вот оно качество сморгоньского газоблока. Совет мой: не связывайте со сморгоньским газоблоком, либо берите меньшего, не 400-ку, 300-ку берите. Вот 300-ка плюс утепление. Это, во-первых, экономически более выгодно, потому что в кубе 400-ки 16 блоков. Ну, там надо посчитать, с 300-ки там будет значительно больше. Соответственно, на метраж можно больше выложить. Ну да ладно, опять же, хватит трепаться, надо дальше работать. Когда покупал газобетон зимой я покупал газобетон по 102 рубля за куб. В 2021 году покупал уже этот газобетон по 160 рублей. Потом через время он стал 210. Сколько сейчас, я не знаю. Ну, можно позвонить и спросить. Поддоны раньше были из 6 досок. Сейчас эти экономисты херовы уже сделали 5 досок. Экономят. Также был вопрос: а где вы работаете? Вот, взяли, купили себе дом, строите. Мотоблок себе купили. Ну, вот. Я надеюсь, я показал, как строю я дом. Все своими руками, потому и чуть-чуть денежка есть. Если бы я нанимал людей, если бы я все это делал чужими руками, да и даже, наверное, и не начинал. Только на энтузиазме и на собственных силах. Был бы я похудее, хрен бы я, наверное, газоблок поднял. Не знаю. Ну, вот 40-43 килограмма, он там в зависимости. Вот дождик прошел, он бывает легкий. Были такие у меня прямо легкие, но они должны были вот по весне. Ну, то есть, когда вообще воды нет, когда он высох. Сейчас тут дожди были, то он опять напитался, плюс что-то под пленкой было. Ну, вот газоблок тяжелый. Сейчас 41 килограмм, бывает больше, так прям чувствуется нагрузка. Вот так мы строим. Вот смотрите, фундамент при размерах 12 на 15 и внутри перекрестия у меня ушло 70 кубов бетона. Плюс доставка, разгрузка, разгружался этим на гидравлике. Груша на гидравлическом конвейере. Ну вот сам бетон
плюс металл. Тогда еще металл не как сейчас космические цены стоят. У меня все обошлось, весь мой фундамент в 6500 долларов. Ну, до 7. Вот, подходил ко мне строитель, говорит, ну вот, умножай это плюс 50%. Или сколько, или больше, может даже. Вот сколько стоит чужими руками выставить опалубку и принять 70 кубов бетона? Вот, может, кто строитель, может, подскажет. Сколько процентов к стоимости всего добавляет чужая работа? Вот так и дом и строится. Хочешь быстро и чужими руками — плати. Я дом строю с 2018 года. В 2018 году залил фундамент. В 2021 году я выложил все это. Вот 10 рядов. Почти 10. Ну, сейчас вот продолжаю. Сейчас 22 год. Вот так вот долго, нудно. Сколько я еще строиться буду? Да хер его знает. Своими руками так долго. Зиму с женой копим деньги, летом тратим. Как-то так. Да, и в Сморгонском газобетоне огромное количество брака. Брак заводской. Там трещины уже с завода при вспенивании газобетона. Или как его там изготовляют, я не знаю, изготавливают. Ну да ладно, сейчас переедем вовнутрь дома. Ну вот так мой дом уже выглядит изнутри. Лежат плиты перекрытия, я их засыпал песком небольшим слоем, сантиметра 4. По той причине, что плиты были, где теплоизоляция сохранилась, где битум, верхняя, получается, снизу все гладенько, ну, нижняя часть надо вам вниз ложить. А сверху они были такие все, где раствор, где что. Ну, в общем, чтобы как-то немножко нивелировать, выровнять, вот я засыпал все песочком. Наметил уже будущие перегородки. Вот он, великий сморгонский газобетон. Много брака много вообще. Берите лучше могилевский какой-нибудь, я не знаю, ну, любой другой. Ну, я со сморгонским связался и уже, ну, он по цене самый дешевый был. По той причине пришлось вот в сторону экономии уходить, чтобы дом построить. На тот момент, когда я заказывал, да и сейчас самая дешевая цена на сморгонский газобетон. Вот это была панорама. Понятно, что еще мало что понятно. Ладно. Как говорится, есть такая пословица. Она матная, правда, там. Разговаривать не мешки ворочать. О, так вот правильно. Так что надо дальше. Вот так, ребята, деньги экономишь. Да, захотел, купил, дом строишь. О, пожалуйста, стройте. Четырехсотки вообще, ну, не советую ни на грамм. Вот я связался, вначале было интересно, думал, там стена толще, звукоизоляция лучше, тепла больше. Но в процессе работы я уже понял, это была очень большой ошибкой. Мало того, что объемы меньше, так бы можно было, ну, посчитается, вот размер блока 625, 250, 400. Если бы это было 300, то, соответственно, в кубе было бы уже, в кубе бетона было бы газоблока больше по количеству. Ну, посчитать это несложно. Вот. И сколько бы я выложил больше. А плюс вес.
насколько бы 400-ка была бы легче, 300-ка легче. Я бы и ложиться ее удобнее, и геометрия у них более правильная, и вот эти вот недочеты также легче нивелировать. Ну, вот так вот. Еще будет центральная стена вылаживаться здесь, и на нее уже будут потолочные балки, ну и крыша. Опять же, вот конец июля, июль, я только начал. 2 месяца до этого там что-то там огороды, мотоблоки, туда-сюда. 400-ки не советую, Сморгонь не советую, но если нет выбора, тогда берите Сморгонь, но не 400-ки. 300-ки, ну от силы, если там сильно уж хотите, 350-ки. Ну лучше все равно взять, допустим, 300-ку ту и хотя бы ветрозащиту сделать в виде сайдинга. Ведь даже если вот вы смотрите, ветер сильный дует, он тепло выдует. Если есть ветрозащита, хотя бы, ну условно пленку взять, уже за пленкой не так холодно. Соответственно, ветровая нагрузка, если вы исключаете ее, то в доме уже теплее будет. Какие еще советы? Работайте. Вот, а была бы 300-ка, было бы легче значительно. Но даже блок вот разрезаешь, когда на доборы, насколько легче с ним работать. Ну, как бы уже с чего начал, тем и заканчиваешь. Я ж не могу перейти. Строил 400-кой, и тут в последних там 3 ряда 300-ки. Вот, ну, как-то так. Ну вот так вот, 50 блоков я перенес, лимит у меня уже пока сил окончен, да и как бы надо теперь из оконных проемов поднимать наверх на стены. Это я вот этими поддонами, поддоны освобождаются, их складываю друг на друга, потом на них газоблок, сам залазишь и наверх поднимаешь. Вот этот ряд будет долгий, потому что все оконные перемычки нужно выпиливать в блоки, вкладывать арматуру и бетонировать. Удастся ли пожить в этом доме? Хрен его знает. С этой работой, блин, колываешь. Ну, пока живой. Главное отстреляться до того момента, пока уже сил не будет. Как ни крути, силы, ну, не у меня сейчас, а вообще. То есть, ну, с возрастом, а куда деваться-то? Ни у кого же из нас, ни у меня, и ни у вас, ни у кого не спрашивали, хотим ли мы стареть, взрослеть. В 20 лет кажется, что у тебя вся жизнь впереди, а в 40 лет ты понимаешь, что, блин, а жизнь-то уже далеко не впереди, и так уже как-то маловато осталось. Именно активной такой взрослой, позитивной жизни. Ну, надо делать, надо работать. Постепенно стены высятся, и уже так на душе становится более позитивно. Ну, в общем, все. 50 блоков по 42 килограмма. 5,4, да, 2 тонны, 2 с чем-то тонны перенес. Благо сейчас по погоде там 17 градусов, так бы можно было и лечь тут, будет жара. Но так нормально, даже оделся, чтобы руки не подрать. И носишь. Пока все на этом постройке, все. Все мне давно спрашивали, где стройка. Ну вот она стройка. Вот она реальная стройка самостройщика. Когда ты все делаешь в основном один. Ну благо хоть бетон я не сам мешал. Да, можно было сэкономить, конечно, и бетон самому замешивать, да, но я скажу, это такая работа. Я много намешал бетономешалки, не, это очень долго, это очень-очень долго. Про тяжело я молчу, а вот про то, что долго, это... А надо, чтобы желательно, чтобы фундамент был залит одной заливкой, ну хотя бы в течение дня, там, допустим. Ну, крайним, там, ну я так думаю, 2. Вся палубка от фундамента у меня сохранена, вся сложена. Я и беседку сделал, и стол, и все из нее, из этой опалубки делаю, потому что я все делал в пленке. Полностью все защищал пленкой, и доски в принципе не повреждены были. По палубке много чего могу сказать. Доска 25 у меня была, но имейте в виду, я еще не раз скажу об этом, доска должна быть сырой. Вот свежий лес напиленный, доска 25, когда перемычка через
Там 50 сантиметров у меня, по-моему, я делал, уже не помню. Продольные двойные перемычки и стяжки. Когда насквозь арматуру брал 12-ю, вовнутрь трубку, арматурой просверливаешь, вставляешь и привариваешь с двух сторон. Иначе разорет херам все. Вот у меня самая высокая точка была высоты опалубки 1,45 м. Это самое, то есть, а бетона в ней было 1,43 м, наверное. То есть вот так вот. И всю эту массу надо было выдержать. И вот доска сырая, она выдерживает. А потом доски у меня полежали, я вот пристройку себе выставлял. Вот она как затрещала. Вот доска сырая выдерживает огромные нагрузки. Сухая доска не выдерживает. Она начинает поддаваться. Так что имейте в виду, доски должны быть. Если вы 25-ю берете, то со свежего леса. Ну, если 50-ю, это, конечно, очень дорого. Ну, там уже, наверное, попроще. Ну, пока все.